Мы направляемся в Иран. Мы хотим увидеть древнюю Персию до того, как американские бомбардировщики сравняют всю с землей. Возможно, самое интересное событие в ближайшее время будет разворачиваться именно здесь. Тегеран очень напоминает э, СМТ с Долбуни. вулиці міста – це автосалон. Ви йдете вздовж всіх вулиць, тут пропонують покришки, э, покришки, покришки. Можете вибрати між покришками на покришку. А для тих, хто хоче в марті спробувати арбузи, э, можна приїхати в Іран і тут вони, я так подозрюваю, круглогодично продають. Хамач, ван, чапта. Это стоит 60 тысяч иракских денег, 2-3 доллара. Лінукс замовив якусь екзотичну хрінь, ми не знаємо, що тут до чого. Страви всі виглядають підозріло, тому доводиться просто тикати пальцем і вибирати те, що є. Мягкая, спазлива. І на вкус зовсім не похоже на м'ясо. В принципі, що є отак кисель. с мозгом. Будет справиться мозги и На всем Ближнем Востоке происходили революции. Именно здесь на площади Мама Хамейни по сообщениям СМИ собиралось несколько сот тысяч людей. Хотя тяжело поверить, что здесь может собраться даже 10 тысяч людей, потому что площадь маленькая. И ну, как раз именно здесь происходили столкновения с полицией людей, которые хотели изменить шариатский режим Ирана. Ну, классная кафешечка. Во многих тегеранских музеях запрещено делать фото и видеосъемку, поэтому нам приходилось пользоваться скрытой камерой, чтобы заснять интересные экспозиции. Больше всего нас впечатлил музей тюрьма Эбрат. До исламской революции это была тюрьма тайной полиции шейха. Здесь содержали и пытали политических заключенных. Теперь он исполняет пропагандистскую функцию, демонстрируя ужасы предыдущего режима, дабы не было искушения попытаться возобновить правление династии шейхов. Це музей тюрма. Там, де раніше катували людей, зараз зробили музей, і люди можуть зайти і подивитися, як, в яких камерах сиділи, які катування. Можливо, і в Україні в небудь СІЗО номер 13 теж зроблять такий музей. Yes. Тільки для жінки. Прикольно. Для женщин, для мужчин разные вагоны. Там, там желтая линия, которая ограждает мужчин от а женщин, уедет по раздельности. Мы находимся возле бывшего американского посольства. В 1979 году здесь захватили в заложники все посольства, всех дипломатов, которые были здесь, и они просидели в плену 444 дня. Здесь специально оставились граффити, которые... Написи, которые гласят против э, США, против Израиля, за, за освобождение, за исламский мир, за шариат. И я думаю, э, они вот, э, исполняют свою пропагандистскую роль и сейчас. Хотя такие настроения не у всех людей. Многие люди э, действительно сожалеют о том, что вот, так, в 1979 году так все началось и до сих пор такая вражда э, США. И из-за чего они и закрыты от всего остального мира. Мы встретили студентку местного университета Зибу, с которой заранее познакомились в интернете. Она рассказала нам удивительные вещи о том, как она и ее сверстники относятся к возможной войне. You, you Again the economical and financial issues But after that we will be better But if it didn't happen, then nothing will happen, nothing will happen. So in my opinion, I know it's still really bad, lots of people killing I don't know, it's so bad, but we need it no, В неділю зранку всі церкви в Ірані зачинені, як і всі інші дні. Ми були в багатьох вже церквах. Всі вони зачинені. Як бачимо в Ірані дуже багато народу мусульман, але моляться. От як бачимо зараз на площі дуже мало людей. Більшість людей до ритуалу ставляться не дуже серйозно. В городе Шираз мы взяли гида и отправились смотреть главную историческую ценность Ирана, древний город Персеполис. 23 нации, которые дарили подарки, и типа э, они каждый разделены вот здесь видно деревом. Сначала это Фиоб, потом э, другие народности, ассирийцы там всякие. Как мы видим по подаркам, которые носили в то время Дарью, лучшие мечи и оружие делали э, скифы э, и другие народности, которые жили на территории современной Украины и России. Девчата тут надзвичайно привітні, без всяких комплексів и без всяких забобонів. Безумовно, дуже хочуть познайомитися з іноземцями, хочуть з ними товаришувати. всі роздають телефони, обмінюються адресами Фейсбуку. Єдине, що з ними товаришувати, ми так вважаємо, і обмінюватися повітряними поцілунками потрібно не, на, не при хлопцях, тому що коли вони це роблять, хлопці на нас, безумовно, дивляться іранські трошки агресивно, і мені здається, все-таки можуть дати тягла, якщо зайдемо десь за, за рогом. Выезды на природу у иранцев очень забавные. Едва выехав за черту города, они раскладываются вдоль дороги и называют это пикником. Вот так, в частности, они празднуют Национальный день природы. Мы добрались до Персидского залива Местные говорят, что вода здесь очень грязная. Для нас вообще персидский залив это не вода, это сплошная нефть. Но э, на вид она даже очень ничего, можно было бы покупаться, но здесь нету подходов к воде нормально, пляжу в нашем понимании. Поэтому э, мы сейчас только помочь им ночь. Наша група вирішила зробити реконструкцію, як сам американський десант буде висаджуватися на цих берегах. Хочемо подивитися, які хвилі, з якою швидкістю, які краєвиди будуть відкриватися їхнім солдатам, коли вони будуть підпливати до берегів. Бачили тільки що на пляжах цих не купаються, але є місця, де тишком-нишком іранці все ж таки спускають до пляжу і там, криючись від поліції, там починають купатися. Ми не ризикнули, аби не потрапити від якісь неприємності. Ми йдемо далі пити каву. Читаліяні! Apple. Ah, apple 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 orange apple see sí. okay see sí. <laughs> <laughs> Бушер это первая цель американских бомбардировок. Здесь находится единственная в стране атомная электростанция. Ее построила Россия руками украинских специалистов, которых здесь много и сейчас. Город очень пострадал со времен ирано-иракской войны, но его не спешат восстанавливать, ожидая новых разрушений. Из Бушера мы отправляемся в третий по величине и первый по количеству культурных ценностей город Ирана из Фахан. В нем Исфахан очень похож на Одессу. Такие же деревья. Мы даже сравнили точную копию улицы Пушкинской в Одессе. Потому что так же самое деревья, такая же самая обстановка, небольшие дома. И много магазинчиков цветных, таких разноцветных, красивых. И очень напоминают нашу Южную Пальмирову. знаменит своими базарами, но для европейских туристов они интересны скорее с культурной точки зрения. Полезных для себя вещей вы здесь не найдете, разве что вы любитель персидских ковров по 1000 долларов за штуку. Со середины марта до середины апреля шииты-мусульмане отмечают траурный месяц Мухарам. На одну из таких траурных церемоний мы наткнулись прямо посреди базара. древние мосты через центральную реку из Фахана, которая является также главной рекой Ирана. Они построены 300 лет тому назад и хорошо сохранились к нашему времени. Красивый вид, особенно ночью. Днем не так можно оценить их красоту. И здесь приятно погулять, попить чая, покурить кальяна.